Приветствую всех на канале Магия Песка. Меня зовут Ольга, и сегодня для вас, мои дорогие зрители, я сделаю отсыпочку на песке на такую тему: кто вас любит, кто этот человек. Если тема интересна, пожалуйста, присоединяйтесь, загадайте на себя, ни о ком думать не надо, песочек все покажет сам. Прежде чем мы начнем, всех вас, мои дорогие, хорошие, самые лучшие в мире, хочу сердечно поблагодарить за то, что доверяете, за то, что выбираете быть со мной, и за ту невероятную теплую энергетику, которую вы мне дарите в своих комментариях, лайках, донатами. Земной вам поклон. Итак, загадали на себя, задали свой вопросик, да, кто меня любит. И теперь я настроюсь, я обращусь к высшим силам, высшие силы. Дайте возможность ответить на все вопросы и пошлите только самую важную, нужную и полезную информацию. Ой, ясно. Все ясно. Так, мои хорошие, у нас был вопрос, кто вас любит. Но хочу начать с вас и с того состояния, в котором вы сейчас находитесь. Состояние у вас не самое стабильное. Вы в такой позиции, в таком положении, как будто бы трансформацию проходите. Вы меняетесь. Меняетесь вы, меняется ваше сознание, меняется ваша любовь, восприятие. И даже пространство вокруг вас меняется. Вы очень долго были как жертвой любви, жертвой обстоятельств, жертвой чужой воли. Да? Вы такой человечек, на которого влияли другие люди. Вы хотели любить и быть счастливой. Вы в любви растворялись. В любви для вас не было рамок и пределов. То есть если вы кого-то полюбили, то вы всю себя без остатка отдаете этой любви и надеетесь на взаимность. В принципе, логично. Но с другой стороны, понимаете, не все же люди одинаково любят. Не все люди. Кто-то прям в принципе любить не умеет, а кто-то любит по-своему, специфически. Да? Вот как у человека там в голове это все сложилось, так он и любит. Не всегда в любви вы счастье находили. Вы его искали, но не находили. Либо находили какими-то короткими урывками, вспышками, да, там пару дней, месяц от силы. А потом те же самые грабли, те же самые вилы. Здесь процесс, вот как процесс очищения запущен. Сейчас с вас ненужное уходит, а нужное приходит. Вы становитесь буквально другой личностью. У вас на многое открываются глаза. На то, как жила, на то, как себя отдавала, на то, как взамен ничего не просила, на то, как вами пользовались, да, без остатка вас черпали. И опять же, не обязательно только в любви. Могли и подруги вас черпать, могли и родственники все из вас брать, его прям вытрушивать. И при этом ничего не давать взамен. Вот пустота оставалась. Вы больше не будете удобной. Никогда и ни для кого. Разве что для себя будете удобной. Вы больше никому не позволите себя обидеть. Вы больше никому не позволите себя использовать. Теперь пользоваться будете вы. Да, вы будете пользоваться. Вы становитесь, вот хочется сказать, старше. Но это не про возраст, это про осознанность в жизни. Да? Я теперь мудрее, чем была буквально вчера. Да? Вот такое идет состояние. Вам могут сниться странные сны, странные люди могут попадаться в жизни, странные обстоятельства. Где-то вас заблокировали, где-то наоборот подтолкнули. Иногда кажется, что вас что-то ведет, что это, вы не понимаете. Вы только лишь надеетесь, что это добрая сила вас ведет. Иногда вам хочется плакать, иногда вам хочется веселиться, смеяться. Вот какие-то перепады в настроении. Вы думаете, что это гормоны. Нет, это не гормоны. Это нечто другое. Это трансформация, которую вы проходите. И смотрите, люди, которые вас знают, все от вас в шоке. Вот как вы поменялись. У вас все меняется. Не только внешность, не только выражение лица и глаз, но и голос, тембр голоса, подача. Вот какие-то даже темы, да, разговор, темы какие-то другие начинаете поднимать, чем-то другим начинаете интересоваться. Теперь вы личность, причем личность с большой буквы. Не хотите быть в тени,
не хотите приспосабливаться, вы хотите жить и брать от жизни лучшее. Вот к этому вы идете. Уже у вас это мелькает, а скоро это станет правдой вашей жизни. Вот женщина-королева, женщина-императрица идет по жизни, берет свое, берет лучшее, вот так хочется сказать. Долгий путь вы прошли, очень долгий. Так, кто вас любит? Ну, песочек показывает двоих. Одного точно зовут на букву А, либо буква Л. Это имя, либо фамилия. Да? Инициал буква А, либо буква Л. Потому что, ну, вот она, видите, эта буква. То есть, в принципе, и на А похоже, и на Л похоже. Да? Человек, который вас любит. И еще один человек. Но это другой человек. Имя не показали. Но показали, что вы об этом человеке думаете, либо периодически вспоминаете. И у вас на этого человека обида есть, которая имеет под собой почву. Да? Не на ровном месте вы обиделись. Там действительно вас обижали по-крупному. Вы сейчас с этим человеком не вместе. Между вами ничегошеньки. Вот прям пустота, понимаете? Скорее всего, вы его заблокировали. Скорее всего, вообще не слышать, не видеть не хотите. А он, как навязчивая мысль, постоянно вот всплывает в вашей голове. Даже снится вам может. Снится, всплывает. Почему-то какие-то люди о нем говорят, вспоминают. Может быть, вообще знакомые, либо родственники. Вот как не дают вам его забыть. Не дают. Вот этот человек вас любит. И знаете, еще так хитро показали, что этот человек вас всегда любил. Но любовь его какая-то ограниченная, какая-то искаженная. Любовь, которая не дарит заботу, не дарит счастье, не дарит нежность. А наоборот, как будто бы берет, отбирает. Мне очень кажется, что вы с этим человеком были в отношениях. Кого-то еще отыграется, что вы были в браке с этим человеком. Ну, либо сожительствовали, либо были в браке, либо достаточно продолжительные отношения между вами были. Кстати, может быть и треугольные отношения. Этот человек брал из вас, брал ресурс, энергию, прям тащил с какими-то зверскими аппетитами с вас тащил. Но любовь у него ущербная, сразу говорю. Да, он, скорее всего, он вам признавался в своей любви, говорил, как сильно он вас любит. Но вы эту любовь не чувствовали. Либо чувствовали прям тягостью и болью. Вы всегда думали, ну как так, если ты меня любишь, зачем обижаешь? Зачем счастья лишаешь? Зачем вот это все? Что за любовь у тебя такая опасная, да, либо болезненная? Но он правду вам говорил, он любил и любит, и будет вас любить, и никуда любовь это его не денется. И даже сейчас, вот если бы что-то между вами поменялось, если бы вы смягчились, если бы вы опять ему открылись, то он бы с удовольствием пошел в вашу жизнь. И дальше бы любил вот этой своей извращенной любовью. Но по-другому человек любить не может. Его ли это вина? Ну, сомневаюсь. Скорее всего, таким родился человек. Либо так воспитан человек. Да? Еще раз говорю, не каждый умеет любить. И не каждый умеет любить правильно. Очень часто так и бывает, что те, кого мы любим, да, ну, мы, в принципе, люди, да, любят, причиняют боль. Да, либо причиняют какие-то неудобства. Ну, вот это именно такая извращенная любовь. Ну, вы его забыть не можете. У вас привязка к этому человеку, вернее, между вами привязка. Привязка эмоциональная и привязка, которая, вот знаете, не сбылись мечты. Надежда была, а мечты не сбылись с этим человеком. То есть, скорее всего, вы хотели, да, мечтали о счастливой любви, о счастливом будущем с этим человеком, а не сбылось, да. И вот эта привязка надежды, она до сих пор осталась. Ну, вы трансформируетесь, скорее всего, от этой привязки точно избавитесь. Что касается этого мужчины из вашего прошлого, ну, вы для него тоже навязчивая идея. Он ведь так и не смог другую женщину полюбить. Хотя, скорее всего, пытался выстраивать отношения, даже, возможно, с кем-то жил. Либо до сих пор живет, если это был любовный треугольник, но ничего не чувствует, вообще ничего, ровно, абсолютно ровно, пульса нет. Мне так идет. А вот с вами, конечно, тут и сердце в пятки уходило, и пульс подскакивал просто до небес, до звезд. Но такие эмоции, которые он испытывал к вам, с вами, больше ему недоступны. Недоступны ни с кем и никогда. Только вот вы одна единственная можете его доводить, ну, буквально до этого экстаза. Вот. И пустая у него жизнь, абсолютно пустая и никчемная.
Представляете, человек кушал черную икру ложками, да, а теперь он вынужден сухие корочки хлеба размачивать в воде, чтобы покушать. Конечно, ему плохо без вас, конечно, вы для него навязчивая идея. Но он как бы не глупый человек, он понимает, что вы уже и не примете, и не простите, и навряд ли дадите ему этот шанс. Опять же, он считает, что он все делал правильно, что ничего плохого вам не делал, что, ну, типа, это норма, для меня это норма, я так люблю. Вот. А для вас это не норма, потому что вы не так любите, вообще вы не готовы такую болезненную любовь принимать. Зачем она вам? Такая странная ситуация. Зачем вас свели? Может быть, ну, как учителя вы друг другу. А может быть, действительно шанс давался на то, чтобы вы жизнь изменили, на то, чтобы вы зашли в эту трансформацию, да, чтобы стали лучшей версией себя, и чтобы наконец-таки проживали свою лучшую жизнь. Есть общая отсыпка, тут может быть огромное количество вариантов, да, каждого же не просмотришь на общий, но вы как бы все равно друг на друга еще смотрите. Ну, хоть между вами нет связи, но он смотрит в вашу сторону, вы, конечно, отвернулись, но все равно он о себе напоминает. Напоминает, ну, как я уже сказала, да, через людей, напоминает через сны, и до сих пор вы на него злитесь. До сих пор вы не отпустили эту ситуацию, которая была. Ну ничего, трансформация вам в этом поможет. Если у вас будущее с вашим бывшим, я сомневаюсь. Хотя пути Господни неисповедимы. Возможно, он тоже свою трансформацию пройдет, если ему это на роду положено. А возможно и нет. Девочки, но с бывшим это будут точно такие же отношения, как были до. Если вы готовы опять в то же болото ножку опустить, ну, как говорится, милости просим. Он будет рад, он будет вам очень рад, и буквально у него мечта исполнится, да, если вы к нему вернетесь. Нужна ли вам такая жизнь? Вот это сомнительно. Зачем вы тогда трансформацию проходите? Да? Вы должны стать лучшей версией себя и жить свою лучшую жизнь. Я думаю, что не с ним, навряд ли с ним. Хотя, в принципе, между вами было и хорошее, и плохое, но плохого было больше, чем хорошего, поэтому, наверное, не стоит. Но это уже вам решать. Ему только дай клич, девочки, только вот щелкни пальчиками, и сразу он прибежит, сразу будет у ваших ног. Но опять же, что он вам предложит? Предложит назад в прошлое, а вам нужно двигаться в будущее. Так, еще здесь показано, что вы его как-то помимо ресурсов, помимо любви, как-то снабжали удачей, потому что у него семерка, видите, вот она семерка из кармана выпала. Благодаря вам у него было больше везения, благодаря вам было больше удачи. Он был более удачным, успешным человеком, да. А когда вы расстались, семерка из кармана выпала. И он как бы застрял в том положении, в котором находился. Не растет, не развивается, вот сидит сиднем и все. Конечно, вы ему еще и для этого нужны. Опять же, мужчина не глупый, он все понимал. Он понимал, кто вы, он понимал, кто он, и понимал, какое счастье ему досталось. Да? Все это он понимал. С радостью готов вернуться в вашу жизнь, прям прыгнуть, да, в вашу жизнь, но вы уже не хотите, вы отвернулись от него. Все, чего вы хотите, это забыть его, забыть как страшный сон или стать абсолютно равнодушной к нему. Вот тоже у кого-то такое есть, чтобы не реагировать, никак не реагировать на него. Так, и второй человек на букву «Л» либо «А», как я уже сказала. Но с этим человеком тут замок еще не открыт. Этот человек вам еще в чувствах не признался. Этот человек за вами наблюдает. Этот человек вам присматривается. Этот человек вас изучает. Опять же, этот человек может быть у вас где-то рядом, в кругу знакомых, приятелей. Может быть, вы с этим человеком где-то в интернете, на сайте знакомств познакомились. Может быть, вы работаете либо вместе, либо рядом. Может быть, вы к этому человеку обращаетесь с какими-то вопросами, да, может быть, он какой-то служащий, работник, например, да, вот что-то есть между вами, но он к вам присматривается. Еще на замке его чувства к вам, еще не открыл он свои чувства для вас, хотя чувства очень сильно испытывает. Вот он смотрит на вас и думает: Господи, ради такой женщины вот я готова на все, и в огонь, и в воду, хоть пытайте меня, хоть что хотите делайте, и ради нее я готова на все. Кстати, возможно, еще человек верующий, да, либо в сердце вера у него живет. Возможно, он действительно обращается к высшими силами, вот просит вас для себя.
ну вот как счастье, да, я хочу счастья, пожалуйста, дайте мне эту женщину, пусть она меня полюбит, пусть обратит на меня внимание. Мужчина такой, знаете, физически развит, кажется таким сильным, непробивным, а душа очень ранимая, тонкая. Вот в душе он какой-то лирик, поэт. Ну вот с верой он живет в сердце. Может быть, он прям очень верующий человек, а может быть, он этого не афиширует, он просто верит и старается жить правильно по закону Бога и людей. Совесть у него чистая, у этого мужчины. Совесть чистая. Не обманщик, не дурак. Совесть чистая. Еще по поводу этого мужчины на букву «Л» либо «А» могу сказать, что этот мужчина, он постоянно мечтает о вас, и у него хорошие перспективы в будущем. Может быть, с работой связано, там, с бизнесом связано. То есть человек, который всего добьется. Вот мне идет так. Тут помимо таланта еще есть стержень, да, который поможет ему всего добиться. Это человек на букву «Л», как пока вас еще не впечатлил. А может быть, вы просто видите и не обращаете особого внимания, да, потому что все еще вот этот бывший вас дергает. Тем более в таком состоянии трансформации вам, скорее всего, не до мужчин. Даже если с кем-то общаетесь, то меньше всего думаете о любви, больше думаете о каких-то дружеских моментах. Больше хочется, знаете, не любви, а облегчения, да, чтобы мне стало легче наконец-таки, чтобы выйти из этого болота. С этим, который на букву «АЛ», у вас еще все впереди. Еще все впереди. И знаете, еще показано, что вы, когда закончите свою трансформацию, а вы ее уже совсем скоро закончите, вы окажетесь прям в каком-то центре внимания, в эпицентре событий, может быть, даже в каком-то мужском коллективе, мужской компании. То есть вам будет из кого выбрать. У вас очень много по тройке мужчин, друзей появится, новых знакомых, друзей, приятелей. Прям табунами за вами будут ходить. Конечно, уверенная в себе женщина привлекает мужское внимание, она особо притягательно идет. Это еще будет у вас. Это будет. Это не за горами. Возможно, там уже кто-то будет в вас влюбляться из тех мужчин. Но на сегодняшний день именно двое. Вот этот бывший, прошлый, и вот этот, который АЛ. Он еще вам откроет свои чувства. Откроет. Знаете, вот мне идет такая информация, что вы действительно не понимаете, насколько вы ценная женщина. Причем во всех смыслах этого слова. То ли вас так воспитывали, то ли жизнь так сложилась, да, исторически, что вы как-то себя не чувствовали уверенной, да, вы лишены в жизни были, да, вот этой поддержки, этих комплиментов, мужского внимания. Вот этот бывший, он не особо был щедрый на комплименты и не особо вас там восхвалял. А сейчас вы меняетесь, у вас глаза на себя откроются, и вы станете той, кем вы рождены. Станете той, кем вам по праву быть, понимаете? И очень многое в вашей жизни поменяется. Гораздо больше, чем вы можете себе сейчас представить, либо подумать. Это как новый этап, новый уровень жизни. Лучшая жизнь, лучшая версия себя и лучшая жизнь для вас. Мне идет именно так. Мои хорошие, держимся, да? Проходим трансформацию и становимся императрицей. И тогда уже все откроется. Тогда уже все будет в других цветах, в других красках и по-другому. Мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.